Вопрос от Натальи Гал. Вопросов много, но они же от личности, а не от души. Что плохо? Развлечения не получается. Вот такой вопрос, очень честный, и честно на него же ответ дала сама Наталья. По-моему, вождь уже давал понимание этого вопроса, но все равно следует его очередной раз спросить, как различить душу и личность, дживу и эго с маленькой буквы, я от не я. Ну, давайте начнем с самого начала. Вопрос того, как различить, где вы личность, а где вы есть душа. Здесь достаточно легко это можно выяснить, если вы начинаете обладать таким даром, как ясновидение. То есть то ясновидение, которое обычно в стандартной среде мистиков считается, что вот он своими глазами якобы что-то видит, этот мистик, и вот он видит это непонятное и говорит, что да, вот это есть не что иное, как ясновидение. На самом деле, то, что ему кажется как ясновидение, и то, что он кажется, что он действительно видит, это на самом деле есть отражение того, что у него находится в уме, в его мозгу, и это его существование в собственном уме, и переводит те картинки этого ума в ту реальность, в которой он как бы существует. И ему кажется, что да, действительно это имеет место быть. Все те так называемые образы, которые к нему приходят. На самом деле, для большинства из ученых традиционных сегодня, вот эти образы называются ничем иным, как галлюцинацией. И эта галлюцинация, как мы уже сегодня четко должны понимать, и каждый должен сделать для себя вывод, является вторичным относительно того, что действительно существует на уровне тонкого плана своего функционирования. При этом именно тот третий глаз, который присутствует сегодня у большинства развитых, учащихся, этот третий глаз замечает в сети тонковибрационные проявления, существующие вовне, он их фиксирует и определенным образом выдает уже как некие, называем так, галлюцинации вовне. И таким образом неустойчивый ум самого учащегося иногда просто путает, действительно ли та картинка, которая у него предстает перед глазами, является настоящей, или же просто есть следствие его какого-то внутреннего состояния ума. Мы говорим о том, что видеть на самом деле может только и только душа. Ей дано право воспринимать тонковибрационные состояние энергии, и она уже с помощью тех или иных механизмов, которые опять же вложены в ум, через личность выдает понимание того, что на самом деле она могла увидеть на уровне тонких вибраций, но переводит уже в виде того, что созерцает сам мистик, в образе тех или иных форм. Значит, вся сложность в обретении правильного состояния своего ума? Да, именно это правильное состояние ума, которое определяется умением уже учащегося созерцать те образы, которые находятся у него в самом уме. При этом, как вы понимаете, эти образы могут быть и, как правило, оснащены двумя базовыми характеристиками. Характеристиками формальности и характеристиками качества. То есть эти образы и самим умом воспринимаются по-разному. Если это ум личности, то, конечно же, эта личность воспринимает образы с уровня их формального существования. Но если это уже зарождающаяся душа, то эти формы в виде проявляющихся образов
которые являются галлюцинациями, и в виде действительных образов, которые существуют в уме. Эти образы насыщены качеством, и это качество может иметь различные отклонения от базового, основного вибрационного их состояния, того состояния, которое мы и называем Христовым сознанием или же любовью. Правильно ли я поняла, что ум должен быть окрашен любовью? Нет любви, нет души. Конечно, без любви невозможно определить состояние качества того или иного видения самим учащимся. Сама любовь и есть основа, есть база на том, как это качество само себя и проявляет. И мы знаем о 7 видах качества, которые сегодня уже прописаны и которые должны быть усвоенными всеми учащимися. Мы говорим о первом качестве 7-го подлуча, которое касается ритуала, порядка и магии, и заканчиваем уже 7-м качеством или первым качеством первого луча воли и могущества. Все это описание различных качеств. Но вместе с тем, каждое из этих качеств, находясь на базе состояния ума и его души, личности учащегося, может быть фундаментировано либо на основе любви, либо на основе активного познания или интеллекта. Если это основывается на базе активного познания и интеллекта, то есть когда учащийся воспринимает образ и пытается его разложить по отдельным фрагментам и собрать эти фрагменты как бы в цельность, соединить их с другими существующими, опять же, в уме учащегося или же вовне его, и которые находятся в окружающей его реальности, то, конечно же, здесь мы говорим о проявлении качества на уровне 3-го подлуча, который преобразует себя, то есть входит в состояние преображения, но в любом случае все равно он фокусирует свое существование на личности человека. Если же сам учащийся начинает понимать, что все те образы, которые приходят к нему в ум, в действительности обладают в основном базисом качества, и это качество основано на любви и мудрости, и заметим, мудрости это главное, то есть необходимо использовать инструмент мудрости для того, чтобы сложить разные световые, скажем так, оттенки качества в единую цельную картину, в единый узор, то в этом случае, конечно же, для учащегося является активным проявлением его души, и именно душа выдает ему изначально формальное восприятие того вопроса, который приходит в ум в виде текста, но вместе с тем этот же вопрос начинает на базе того же самого качественного состояния, которое определяется чувством осязания, а потом уже переходит на психометрию, то есть на уровень уже чувствования человека, и это чувствование переходит на уровень любви. Так вот, слух – первое чувство, и чувство любви – второе чувство, которое выходит на будхический план, в этом состоянии и проявляется базисный эталон самой вибрации любви не на ментальном плане, не на астральном плане, который определяется таким качественным состоянием все того же мистика в виде психометрии, больше известная как экстрасенсорика, либо же планетарной психометрии, которая тоже известна как та же экстрасенсорика, но уже выведенная на уровень понимания внешней среды, а не как
близлежащих предметов, которые тот или иной экстрасенс может различить с помощью своего прикосновения, не прикасаясь. Вот таким вот образом. Поэтому, если мы говорим о проявлении ясновидения, то это есть третье чувство, которое проявляется как сумма двух предыдущих, слуха и психометрии. И вот это видение, которое уже происходит в уме учащегося и которое у многих, пока еще мистиков, может и проявиться в виде тех или иных галлюцинаций, вот это состояние видения и будет являться основой для того, чтобы понять, откуда действительно исходит сам вопрос с уровня, еще пока трансформирующей себя, видоизменяющей личности, которая, конечно же, проходит этап второго духовного посвящения, и эта личность переходит на уровень такого состояния, как приятие всего того мира, в котором она живет. Потом происходит уровень преобразования этой личности или преображения ее, когда личность начинает воспринимать весь мир не с уровня формального существования этого самого мира и отдельных предметов, которые вкраплены в этот мир, а с уровня качественного взаимодействия всех тех форм, которые, собственно, и формируют всю ту реальность, в которой, опять же, существует всякий учащийся. И уже на уровне четвертого духовного посвящения, на уровне отречения, когда учащийся отрекается от понимания стылого вакуума космоса, где существуют только лишь отдельные формы в третьелучевом проявлении, а переходит на восприятие этого самого космоса как наполненного полностью до конца, как каждая бутылка, которую наполняют по самая верхнюю часть горлышка водой, так и весь этот стылый космос в действительности превращается в полностью окончательно заполненный только и только энергиями. И эти энергии действительно существуют, функционируют, и они заполняют вот этот вот весь вакуум, который кажется пока что непосвященному, как единственная и полная пустота в том самом космосе. Отсюда и получается, что когда учащийся переходит на уровень уже четвертого чувства, чувство вкуса, именно тогда он уже сможет на этом четвертом чувстве вкуса и определить, кто действительно является автором того или иного вопроса. Значит, само чувство развлечения – это четвертое чувство, чувство вкуса. То есть человеческое на третьем уровне – это ментальность. Это и есть уровень развлечения? Именно на третьем уровне, на уровне ментальности, на уровне преображения все того же самого вкуса, который изначально нами, всеми людьми на первых базисах или первых этапах своего развития ощущается и проникает только через ротовую полость, то уже на уровне астральности это чувство называется как воображение. Именно само воображение дает возможность правильно на базе все того же вкуса создать те или иные структуры тонкого плана, опять же в уме учащегося. И уже на третьем уровне и происходит развлечение, когда действительно ум, преобразованные чувства вкуса этого самого ума, начинает самостоятельно разделять то, что относится к деятельности личности, и то, что относится к деятельности души. Поэтому
знать и понимать, как устроены все чувства человека, как они вместе соединяются, как они формируют ум, это основная или базовая, скажем так, задача каждого учащегося. Ибо без этого фундамента, этой основы, трудно будет ему же понимать, каким образом и почему его ум видоизменяется. Значит, потеря обоняния при короне, так называемой коронавирусе, это потеря шестого чувства или некоторым образом изгнание люди из шестой подрасы или из будущего. Да, мы говорили о том, что шестое чувство это как раз и есть это самое чувство обоняния. Пятое чувство это чувство ритма, чувство ритмического существования здесь, всего того мира, в котором мы присутствуем. И вот это вот ритмическое существование именно проявляется в законе времени. И именно это время, как в закон, перешло в существование каждого из людей. И все люди верят, что действительно этот закон, это время, которое не меняется по их пониманию, так же, как и не должны меняться законы, основные законы, да, как Конституция не должна меняться. До сих пор еще существует мнение у нынешней элиты. Так вот, все это на настоящее время проходит этап своей собственной трансформации, видоизменения. И таким же образом и происходит изменение вот этого самого чувства обоняния, шестого чувства. Чувство, которое будет и в основном предназначено для представителей шестой подрасы, которые будут его развивать уже и на астральном, и на ментальном уровне. И именно это шестое чувство, которое пока что еще связано с проявлением шестого луча, но с уходящим уже состоянием этого луча и с активацией седьмого луча даст возможность совершенно по-иному обонять, то есть через душу вмещать в состояние своей преобразующейся личности всю ту энергетическую суть жизни, которая обрамляет непосредственно каждого человека таким же образом, как и весь так называемый стылый космос заполнен по горлышко всевозможного вида энергиями, которые могут быть в общем понятии разложены на 7 лучей, на 7 создателей. И, конечно же, эта самая корона, да, этот коронавирус, который мы сегодня видим и созерцаем, и понимаем, что да, он активно себя проявляет сейчас, в данное время, именно в той части западной цивилизации, Америки, Европы, которая стоит на базе того, чтобы создавать личность, вот именно этот и коронавирус и убивает те самые личности, которые не готовы к дальнейшему обучению, к дальнейшей своей трансформации и к переводу их существования с обычного продольного функционирования в так называемое поперечное или существование души.